Друзья, всем привет! С вами компания Green Автотрак и меня зовут Иван. Занимаемся мы поставкой спецтехники и коммерческого транспорта. И сегодня расскажем и покажем, какой Hino Dutra рефрижератор привезли для нашего заказчика из Японии. Смотрим! Как всегда, пару слов о сделке. К нам обратился заказчик после того, как долго не мог найти ничего честного в наличии. Посещал он несколько рынков грузовых. Приезжали они туда с супругой вместе с ноутбуком, вводили номера RAM. И, к сожалению, ни один подходящий грузовик не оказался честным, чтобы соответствовало. Причем, по итогу он купил грузовик с пробегом 300 тысяч километров. Там такие варианты были, но его не устраивала сама суть обмана. Зачем вы говорите 120, когда у него 300? И, в общем, он заключил договор с нами на поставку, и грузовик здесь. По срокам это заняло 3 месяца, как и было оговорено. Не подвели мы его в этом плане, так же, как и нас, перевозчики. И все довольны проделанной работой. Это у нас Hino Dutra широколоб. Можете видеть его громадность. Из интересного японец поставил такие дневные ходовые огни. То есть габариты включать не обязательно. Завели машину, и они светятся. Маленькая есть неприятная вмятинка. Но, в принципе, ее мы все видели до покупки. Можно даже не красить, а локальным способом вытянуть. И все будет готово. На технические характеристики никак не влияет. Заказчика тоже не спугнуло, поэтому было решение нам этого не бояться. Комплектация хорошая, с туманками, да, но вот почему-то никаких вспомогательных радаров нету. Ни под лобовым стеклом, ни в бампере. Здесь данная машина этим не оснащена. Давайте пройдемся по силовым агрегатам. По подвеске у нас перед рессора, зад рессора, также 16-е в круг колеса, все 6, и шасси у нас 710, извиняюсь, рама, он 6-шпильный. Официальная грузоподъемность у него 3 тонны по документам, но по факту этот грузовик можно нагружать почти под 5, 4 точно, да, они везут. Давайте откроем кабину и взглянем на мотор. Я, если честно, на него еще даже не смотрел, как грузовик спорта пришел. Кабина открывается ручным способом, предварительно стопорки мы отстегиваем. Первый, второй и полетели. N04C, 4 литра турбодизель с турбиной и фильтром EGR сажевым. Система впрыска топлива Common Rail. Да, простые топливные у нас давно закончились в 2002 году. Не все еще любят Common Rail, жалуются на него. Где-то у нас соляра не очень хорошая в регионах. Но что поделать, в любом случае это самый надежный мотор в линейке малотоннажных грузовиков. В принципе, во всем мире, наверное, не знаю. Если кто-то может с чем-то сравнить, можете написать нам в комментариях. Будет очень приятно послушать, посмотреть. Да, Константин, выпуск получили. Будем забирать машину со склада, пройдем в лабу и вам фотографии сбросим. Все, на связи. Всего доброго. Добро пожаловать к нам в гости. Находимся мы в офисе компании Green Автотрак. Занимаемся мы поставками легковых машин, спецтехники и грузовиков. Работая с нами, вы можете быть уверены в завтрашнем дне, в честности и прозрачности сделки. Спокойно ложиться спать и ни о чем не переживать. Потому что мы показываем абсолютно все цифры, все аукционные листы и все необходимые моменты для того, чтобы знать, сколько по итогу ваша машина обойдется в городе Владивосток под ключ. Если вы ищете надежного поставщика и агента по подбору и привозу автомобилей, грузовиков и спецтехники, то добро пожаловать к нам на проспект Столетия 32D в городе Владивосток. Для бесплатной консультации и подбору автомобилей либо техники для вас звоните на контакты в описании. Всем будем рады. С нами вы будете спать спокойно. Ну и самое главное в грузовике — это его загрузочное пространство. Не кабиной же хвастаться, да, девочек возить. И здесь у нас рефрижератор. Хочется предварительно сказать, что тут же не сразу появляется рефрижератор. Изначально шасси собирается на заводе Hino. И получается так называемый головастик. То есть без будки, только кабина и кусок рамы, да, соответственно, со всеми агрегатами. После чего грузовик едет на завод Топре. Для заказчика это еще там японские истории. И там ему устанавливают будку. Он может поехать на завод Mitsubishi, Denso, кто куда. Топре тоже отличный японский бренд по рефрижераторам. Установка Топре XV серия 32. Тот, кто знает, поймет, о чем речь идет. Оснащена боковой дверью. Вот так она открывается. Очень люблю эти логотипчики везде, что это Топре. И поехали. Оба!
Такое у нас большое грузовое пространство. Стою в полный рост. Ревка у нас плюс-минус до 30 градусов. Что в одну сторону, что в другую. Есть вот такая шторка, чтобы сохранять температуру. Что-то она, если честно, не кажется сильно помогающей. Металлический рифленый пол. Наверное, никуда ничего скользить не будет. По габаритам будки. Длина 4,30, ширина 1,9 и высота 1,9. Геометрию в школе изучали, кубы посчитаете сами. Напишите в комментариях. Будка у нас толстостенная. Можно заметить, что по 10 сантиметров стены. Здесь у нас два фирменных упора, я бы это так назвал. Топре тоже с логотипом. Вы можете их на любой длине будки выставить, как вам удобно, и зафиксировать груз, облокотить, да, чтобы оно никуда не делось. Также здесь холодильная камера, откуда поступает воздух. И для второго отсека специальный вентилятор для забора воздуха. По боковому пространству все. Пойдемте назад. Закроем дверку. И сзади у нас мы видим трехстворчатые двери. То есть это не две распашных, не шторка, а три таких двери, опять же таки, для удержания тепла или холода внутри загрузочного пространства. Давайте откроем. Фирменным ключиком. Оп. И вот можно открыть всего лишь одну секцию, да, по минимуму выпускать или запускать тепло или холод. Но мы, поскольку ничего не морозим, откроем и вторую. А давайте и третью. Вот она. Погнали вовнутрь. Оп. Довольно удобно. Здесь у нас снова шторочки. На всякий случай. Вот здесь даже приклеивается, чтобы не шаталось на липучечку. Не знаю, это уже Топре сделали или японец сам. Здесь, надеюсь, вам видно, датчик, если вдруг открыта дверь, будет вас предупреждать в салоне. Также можно включить свет в будке и спасательный сигнал. Здесь ничего нет. Будка в отличном состоянии. Есть небольшие коцки, но никак не влияет на эксплуатацию. Эта перегородка выставляется на любой уровень, как вы хотите. Можно дальше, можно ее сместить ближе. И эта внутренняя перегородка вот так закрывается полностью под потолок. И температурный режим в разных отсеках сохраняется тот, который вам нужно выставить. Есть вот такое окошко. Еще хочется добавить про особенность этого нашего рефрижератора, то, что у него есть функция автономной работы. Здесь вот такая розетка, ее подключаете, и ревка может работать без использования двигателя. Просто как автоматический холодильник. Пробег у данного грузовика составляет 306 тысяч километров, что на самом деле кажется довольно немало, но и не так много по японским меркам. Это рабочий пробег. Предварительно японец сделал предпродажку. То есть мы видим, что он покрасил диски, где-то ручки подзадул, немножко рамы. Но грузовик на твердую четверку. Хотя и оценка его 3,5 балла. Погнали наши городские. Ключника только надо снять. Аварийку выключить. Ай, самодес! Ай! Что хочется еще добавить? По салончику пройдемся, да? За рулем сразу же. В принципе, все у нас как стандартно. На хинодутрах. Климат-контроль, вот мафон какой-то модный от японца. И куча всяких прикольных тумблеров, отвечающих за свет там, тут. И, естественно, управление рефрижератором. Топре, в принципе, в предыдущих роликах показывали, как она включается и выключается, можете посмотреть. Также хочу отметить, что здесь шестиступенчатая коробка, что как бы на дальняк, да, доставляет, конечно же, побольше удовольствия ехать. Шестую включили и плавно помчались. Чик, пятая. Понизились. Опа! Можно было и на четвертую понизиться. Агрессивно входим в поворот. А теперь в повороте четвертую включим. Конечно, пробега 306, по ходовочке есть какие-то
нарекания, чувствую, что что-то брякает. Не так, как, конечно, когда 6 тысяч пробегов. Фара обычная галогеновая, не ксенон. А вот предыдущую ревку максимальный, там ксенон уже. Оп. И, конечно же, по габаритам этот грузовик уже ощущается посерьезней. Так расслабленно, как на бортовом, либо маленьком фургоне ты не поедешь. Здесь уже нужно быть сосредоточенным, следить за хвостом, за боками, перестроением. Ну, опять же, таки зеркала большие, все просматривается. Но в носу не поковыряешься. По крайней мере, я. Те, кто всю жизнь за баранкой, тем более за тягачами с прицепом, им, конечно, будет казаться это детским утренником, как легковая машина. Но у меня такого опыта, к сожалению, нет. А может и к счастью. Владивостокский трафик уже такой плотненький. Время 6 вечера. Кто с работы, кто на. Двигатель я уже говорил ранее. N04C. 140 лошадиных сил. Ну, хватает ему вполне на тяжечку ехать. Вести ценный груз для этого мотора. Это его любимая задача. Но все равно мягко. Мягко, но с какими-то бряканьями небольшими. Ну, я думаю, что там ничего критичного. Ну, 306 пробега. Здесь можно простить. Главное, что мотор и механика работают как часики. Есть, кстати, у него помощь при трогании на склоне. Такая, считаю, что для грузового транспорта очень приятная вещь. Друзья, вот такой вот обзор у нас получился на этого красавца Hino Dutra рефрижератор с установкой Тупре. Стоимость его под ключ в городе Владивосток составила 5 миллионов 200 тысяч рублей. Такой пробег, такая цена, как по мне, цена-качество. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. До новых встреч, пока-пока.